Сегодня готовим рыбу двумя очень вкусными способами. Я уверен, что если вы хотя бы раз попробуете один из этих способов, он надолго останется у вас в любимых, и вы будете готовить его не только на праздники, но и в будние дни просто для себя. Всем привет! Сегодня приготовим по очень необычному рецепту, но зато получится очень-очень вкусно селедка в особом маринаде. Делается все очень легко, а съедается ну просто моментально. Для начала нам понадобится 2 луковицы средних размеров. Их нужно будет нарезать все полностью полукольцами, толщина которых не должна быть слишком большая. Весь нарезанный лук отправляем в отдельную глубокую тарелку. В тарелку к луку нужно будет добавить 2 столовые ложки уксуса. У меня сегодня яблочный, но можно использовать обыкновенный 9% столовый. После добавления уксуса обязательно весь лук нужно будет залить кипятком из чайника и в таком вот положении оставить примерно на 10 минут. Пока будет мариноваться лук, мы тем временем приготовим селедку. Селедка у меня сегодня малосольная, 2 штучки. Покупал я их уже без головы. Каждую селедку нужно будет хорошо выпотрошить, вымыть и разделать на филе. Ну вот таких вот 4 красивых филешки у меня получилось. С каждой селедки я еще снимал шкуру. Кто-то говорит, что не нужно, а я говорю, что так будет вкуснее. Ну а затем каждую филешку из селедки нужно будет нарезать на полоски, ширина которой должна быть примерно 1,5-2 см. Нарезанную кусочками селедку отставляем пока что в сторонку, а сами приготовим необычный маринад. В глубокую тарелку добавляем 2 столовые ложки острой горчицы без горки. Если горчица слишком острая, нужно будет добавить всего лишь 1,5 столовые ложки. Затем в эту же тарелку добавляем 2 столовые ложки французской горчицы в зернах, 1 столовую ложку с горкой натурального меда. Если кто-то будет спрашивать, какой мед брать, берите любой, лишь бы он был натуральным. Еще сюда добавляем пол чайной ложки соли, 2 столовые ложки натурального лимонного сока. Вот так вот прям с лимона выдушиваем и добавляем. Самое главное, если с лимона вдруг попадут вам косточки, их нужно будет убрать. Ну и в самом конце в этот маринад нужно добавить 100 грамм подсолнечного масла. У меня сегодня рафинированное, без запаха. Затем берем венчик и очень хорошо все перемешиваем, так чтобы полностью хорошо растворился мед, а ваш маринад стал более-менее однородного состояния. Ну что ж, приступаем к самому основному, будем мариновать нашу селедку. Берем любую подходящую для вас посуду, у меня вот сегодня такая вот будет стеклянная форма. Берем уже процеженный лук и условно разделяем его на 3 части. 1/3 укладываем на дно формы и стараемся распределить его более-менее равномерным слоем. Затем наверх на лук стараемся распределить тоже равномерным слоем одну селедчину, то бишь 2 половинки филе. Затем берем маринад, еще раз очень хорошо перемешиваем его и ровно половину маринада стараемся распределить равномерным слоем наверх на селедку. Если в вашей селедке, как у меня, попалось молоко или же икра, их мы тоже замаринуем. Наверх на маринад раскладываем равномерным слоем. Дальше нам нужно будет разложить равномерным слоем опять лук. Напоминаю, должна быть примерно 1/3 части лука, которую вы приготовили. Наверх на лук раскладываем равномерным слоем оставшуюся селедку, которую мы нарезали. А наверх на селедку отправляем полностью все остатки лука, которые остались в тарелке. Затем берем маринад, который у нас остался в тарелке, еще раз его хорошо перемешиваем и полностью весь маринад равномерным слоем распределяем по всей поверхности селедки с луком. Дальше, друзья, если у вас есть крышка, накрывайте все крышкой. Если нету, как у меня, накрываем все пищевой пленкой, отправляем в холодильник на нижнюю полку и забываем про селедку ровно на 1 сутки. А через сутки посмотрим, какая же аппетитная и вкусная она у нас получилась. Через сутки достаем селедку с холодильника, снимаем пленку, делаем картошку тумачи, так как она более хорошо подходит к селедочке, и наслаждаемся необычным вкусом. Сказать, что это получилось вкусно, это ничего не сказать. Это просто бомбически вкусно и аппетитно. За один ужин у нас в кругу семьи мы скушали большую половину вот этой очень вкусной селедочки. Ну а сейчас приготовим селедку с самым вкусным маринадом, по моему мнению. И когда вы попробуете замаринованную селедку таким способом, она вам покажется в разы вкуснее красной рыбы. Итак, 2 штуки селедки, вес не важен. Нужно отрезать голову, хвост и все плавники. Их нужно будет хорошо выпотрошить и вымыть все внутренности. Затем из этих селечин вынимаем хребет и все кости и делаем филе. Как вы видите, я разделал 2 селечины на 4 вот таких вот филешки. Шкуру тоже снимал. Затем каждую вот эту филешку мы нарезаем на полоски. Толщина полосок должна быть примерно по 2 см, плюс-минус. Нарезанную кусочками селедку отставляем пока что в сторонку.
Далее берем 3 небольшие луковицы, и все их нужно будет нарезать на полукольца. Смотрите, чтобы толщина полуколец была не слишком большая. Ну а теперь приступаем к приготовлению самого вкусного маринада. Берем небольшую кастрюльку, в нее отправляем чуть меньше, нежели столовую ложку соли, небольшую горстку зерен кориандра, примерно 20-25 штук, 10-12 горошин черного перца и примерно столько же душистого перца. Одну гвоздику, ее будет достаточно. Еще я сюда отправляю пол чайной ложки смеси разных перцев. Затем в эту же кастрюльку мы отправляем 4 столовые ложки томатного соуса, либо же кетчупа. Что вам больше нравится, то и добавляйте. Также сюда нужно добавить 1 чайную ложку острой горчицы. 1 столовую ложку с горкой натурального меда. Его можно заменить сахаром, но поверьте, так вкусно, как с медом, не будет. Далее в эту кастрюльку нужно будет добавить еще 60 грамм яблочного уксуса. Если нету яблочного, можно добавить обыкновенный столовый, но в 2 раза меньше. И в самом конце в эту же кастрюльку нужно отправить 120-130 грамм подсолнечного масла. Дальше, друзья, отправляем кастрюльку на огонь и постоянно помешивая, доводим все до кипения. Самое главное, чтобы жидкость не закипела, только хорошо прогрелась, все продукты хорошо смешались и очень хорошо растворился мед. Ну и вот посмотрите, еще у нас ничего не кипит, по краях кастрюльки как будто бы уже начинает что-то булькать, и в это время нам нужно будет все снять с огня. Отставляем все в сторонку и дадим остыть всему до комнатной температуры. Маринад не должен быть горячим. Итак, мариновать сегодня я все буду вот такой вот литровой банке. Вы можете использовать любую посуду, которая для вас более удобна. На дно банки отправляем небольшое количество лука, таким образом, чтобы полностью все дно банки было покрыто луком. Наверх на лук отправляем 1 лавровый листочек. Наверх на лук отправляем немного селедки, так чтобы селедка покрыла полностью весь лук. Затем берем уже остывший маринад и добавляем в банку 3-4 столовые ложки маринада, так чтобы маринад полностью покрыл все, что у вас сейчас есть в банке. Ну и как вы уже поняли, в такой вот последовательности нужно заполнить полностью всю банку. Дальше закрываем банку крышкой, отставляем банку в холодильник, пускай все маринуется ровно 1 сутки, можно чуть больше. А дальше мы посмотрим, что же у нас получится. Итак, друзья, прошли ровно сутки. Достав банку из холодильника, такое ощущение, что маринаду стало намного меньше, как будто бы селедка с луком впитали его в себя. Но самое главное, получилось все так вкусно, что все, что есть в той банке, можно скушать одному человеку. Я уверен, что если вы поставите такую селедку на стол, сметут все под ноль, будут просить добавку и даже будут просить рецепт. Потому что и лук, и селедка обалденно вкусные получаются. Ну что ж, на этом у меня на сегодня все. Рекомендую вам попробовать такую селедочку. И прежде, нежели писать в комментариях, что я сделал то не так, вначале сделайте, а тогда только напишите, что я сделал не так. Потому что в этом рецепте я уверен на все 1000%, что это самый крутой маринад для селедки, который есть на просторах YouTube. Оценивайте ролик, комментируйте. Ну а мы с вами встретимся, как всегда, в новых видео на канале Аппетитная кухня. Всем пока, всем до скорых встреч!